У минулому залишилися незручності та побутові проблеми. У новий комфортний будинок колишні мешканці селища Карнаватка вступали із піднесеним настроєм та приємними клопотами. На новосілля до жителів будинку по вулиці Юрія Смирнова приїхав голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул. Вручив родинам ключі від квартир, а також оглянув світлі облаштовані кімнати. Нам в 2010 году удалось в области сдвинуть такую важную часть экологической программы, это как отселение из опасных зон жителей Карноватки. Это район, который находится в опасных оползневых зонах, там велись подземные разработки еще в довоенные, в послевоенные времена получают свои новые квартиры. П'ять років тому Міністерство промислової політики видало наказ про невідкладні заходи щодо відселення мешканців селища Карнаватка. Будівництво житлового будинку по вулиці Юрія Смирнова, 33, виконували управління капітального будівництва виробничого об'єднання Кривбас Руда і товариство Рантіє Дніпро. Перші три під'їзди на 45 квартир було введено в експлуатацію у 2008 році. а уже в наступному відбулася перша черга заселення. Минулої суботи ще 65 квартир отримали нових щасливих господарів. Благодаря нашей поддержке губернатора области Александр Юрьевича Вилку, нашего земляка, Криворожанина, в городе Кривом Роге реализуется огромное количество новейших инфраструктурных глобальных проектов. И приятно отметить, что если раньше проектные организации нашего города фактически сидели без работы, то сейчас и проектный институт Кривбас-проект, и многие проектные организации уже не справляется с тем объемом работ, которые на них возложены. А это значит, что наш город ожидает и новые стройки, и новоселье, и открытие новых объектов. В дальнейшем, я уверен, что при поддержке и губернатора, и консолидируя усилия всех уровней власти, мы реализуем еще больше проектов на территории нашего города, а наш город будет становиться уютней, будет расстраиваться, будет разрастаться и будет цветущим и комфортным для проживания криворожан. В наш район, где мы живем, Карноватка, там значит зона разрушения. Мы жили, конечно, без удобств, условия были очень тяжелые и, конечно, видя такую прекрасную красоту, это ну, Сейчас такие эмоции. Очень счастливы даже не знаю, что и сказать. Очень благодарна, конечно. Очень долго ждала эту квартиру. Очень рада, что я получила ее. Двухкомнатная, хорошая. По, По мне мороз идет. Я такая рада. Я плакала три дня, как получила в гурдир. Дом здали, звісно, дом хороший, найголовніше, що район неплохой десь. Ми вже живемо два роки. Ми з першої половини цього дому. Школа рядом, садик рядом, магазини, всі організації, больниця, все рядом. В принципі, на этого хорошо. добре. Масштабна екологічна програма Кривого Рогу розрахована на 10 років. На її реалізацію передбачено 11 мільярдів гривень. Близько 10 мільярдів це кошти промислових підприємств. Один мільярд бюджетні кошти. Очень большая экологическая программа в Кривбасе. Туда входят и фильтра, и очистки. Мы планируем на 35% снизить загрязнение при росте производства. И, конечно же, отселение из опасных районов. В 2010 году, в конце года, 39 квартир получили жители желтых вод, которые жили в радиационно загрязненных квартирах. В этом году мы обязательно достроим вторую очередь дома. Еще 40 квартир получат жители желтых вод. Прошлый год 110 квартир. Это Шамышина балка отселения по Днепродзержинску.